Ты веришь в то, что мы можем перемогти этим РАЗОТОМ? Я верю в то, что мы можем, но просто как -то. У нас, мы в стрелковом бою, мы их делаем, а вот сверху у нас нема ничего. Они нас, ну, при, у них преимущество в воздухе полностью. Они, если это авиация, их вот просто ну... Плюс потом, начиная, они когда начинается штурм, они скидами работают. Наши почему-то скидами не работают. Они, ну, кацапы постоянно модернизируются армии, как ни крути. Ну, а человеческий ресурс у них без, ну, Больше 100 миллионов, ну, представь. Ну, угу. И у них нет другого социального лица, кроме как армия анима, ну, у них просто, они все заняты все равно в кредитах, и все, только есть люди. Ну, может, есть какие-то мотивированные, там, ну, отомстить за кого-то или что еще, плюс, типа, Курская область, там, это, ну, как в общем...